Седьмой, 9, 7 приехали командиру. Они знали точно, на что они пришли. Бойцы встретили их, как братьев по миру. Сердца их горели, как огонь в ночи. Командир буксир посмотрел в их глаза, сказал, что вместе они сильнее стали. Собрались вокруг, как одна семья, вперед к победе все силы направили. Командир буксир посмотрел в их глаза, сказал, что вместе они сильнее стали. Собрались вокруг, как одна семья, вперед к победе все силы направили. Своих не бросаем, это наш совет. Каждый волонтер бок о бок встает, и как модем сигналы шлем во свет. Вера и надежда нас ведет. Они принесли тепло и провизию от чистоты души и простоты. С улыбками любовь они дарили и поднимали дух своей добротой. Мужество в их сердцах было как сталь. Командиру буксиру они стали опорой. Через испытания прошли не раз, сильные в битве стали неустрашимой хордой. Мы бросаем, это наш совет. Каждый волонтер бок о бок встает, и как модем сигналы шлем во свет. Вера и надежда нас ведет. Своих не бросаем, это наш совет. Каждый волонтер бок о бок встает, и как модем сигналы шлем во свет. Вера и надежда нас ведет.